Вы знаете, сегодня я сидел с ребятами, которые именно чеченцы, которые прошли обе чеченские компании, мы там Кадыровское интервью одно смотрели. А, вот. Так вот они мне сказали. Вот эти вот все крики, я им дал дело послушать, именно там правосекское. И они говорят, что люди, которые имеют отношение к войне, так не говорят. Они не обсуждают ни приклады, ничего. А особенно они рассказывали, когда а, летит истребитель, и как собаки, а, кошки. А, куры и вся вот тут которая во дворах она начинает искать расщелины и забиваться туда, насколько это страшно. И они говорят, что эти люди просто не понимают, о чем они говорят, вот эти каратели. Вот. А чеченцы все, в общем-то, как один сказали, нам а, Путин прикажет, мы поедем, и они убегут не только с Донбасса, но и с Киева, из львова куда-нибудь сразу в Польшу. Вот. Так что все вас поддержат, ребят, мы с вами. Скажите, пожалуйста, а сегодняшнее заявление Виктора Януковича уже здесь обсуждалось? Упс, а что такое имело место быть? А кто такой Виктор Янукович? Лучше бы ему здесь не появилось, это из-за него все это -то произошло. Тогда бы сидит от автоматиков, разогнали бы этот Майдан, бежали бы до Львова, изоляции, По ногам бы просто очередь бы, бежали бы стука же, уже не было бы семьдесят 88 можешь по возможности говорить громче, тебя совсем не слышно. Да, он принял, подтвердил наш референдум вчерашний. Я сейчас смотрю Шустер Лайф и Тартас предоставил его заявление. Сейчас его зачитывали. Его казнить надо. Не-не-не, не надо, пока он нам тут нужен. Пока он далеко, но все идет по плану. А зачем предатели нужны? согласен с Мартой. Он еще нужен, он должен искупить свою вину перед народом. Поэтому кровью ли, не знаю чем, но он должен искупить свою вину. И он еще пока нужен. А потом, потом решим, что с ним делать. В первую очередь решите вы. А мы вас поддержим с вашим решением в любом случае. А потом я предлагаю на площади перед город полкомом его на кого посадить. Совместно с этим Ляшко. Легко будет, думаю, получать удовольствие. Алекс, поддерживая вас, он нам нужен, и самое главное, что он принял это, этот референдум, и сейчас все, все будет у нас хорошо. Главное, что он принял, и еще может быть такой сюрприз, что 25 мая каким-то макаром, как-то, может, с коридором, не знаю, он прорвется в Украину, и какие могут быть выборы, когда есть у нас свой президент Украины. Только что, короче, услышал, что ДНР вообще не знает, чего она хочет, то есть извиняюсь. То ли она хочет с Украиной быть, то ли она к России, то ли она сама. Они типа ничего не знают. Одни, там одни сепаратисты, которые полно бомжей, алкоголиков, которые за 20 гривен могут выйти, вот это вот, убивать людей. Потом про оружие сказали, то, что посмотрите, что у них на вооружении. Это все вооружение идет с России, все эти автоматы, вся, все оружие российское. По поводу Януковича хочу сказать. Я считаю, что его не стоит, не судить ничего, он просто слишком глуп для того, чтобы быть президентом. В принципе, ничего ужасного по, по сравнению с тем, что делается сейчас в Украине, он не сделал. Но это просто он во всем виноват, то, что происходит сейчас. Он, только он. Ничего бы не изменилось, если бы он не поддержал этот референдум. Я тоже поддерживаю, считаю, что это чучело во всем виноват. Ребята, да, он виноват, я согласна с вами. Но он глупый человек. Ну правда глупый. Поэтому, ну, мы же сами с вами думали чем-то, когда его выбирали. Хотя я согласна с вами, я тоже за него голосовала на президентских выборах, потому что по отношению ко всем остальным он был весь белом. Сейчас вот смотрю в интернете прикол, фотка Яроша, и написано Можно ли простить врага? Бог простит. Наша задача организовать их встречу. А, да, это у Кольта была похожая фраза. А кстати, если хотите посмеяться, наберите в Ютюбе а, Еще очень а, смешной да. ролик. А, Украина, Крым, а, Россия, ЕС. Там Гитлер в переводе. А, мы сегодня всем офисом смотрели, обхлистались. Посмотрите в Ютюбе, просто наберите Украина, Крым, Россия. Единственное, что Янукович сделал хорошего, это когда посадил Юлю в тюрьму. Я Януковичу, честно говоря, не завидую. У него очень страшная судьба будет. Так что не завидую ему. Достанется.